Камин полностью готов. Верхняя часть гипсокартоновый короб. Это поворотная задвижка. Вот это для обслуживания трубы. Вот это для обслуживания трубы. Вот. Дроссельная заслонка. Открыто, закрыто. Воздух заведен вот в эти щели. Там сделан канал. Вот эти щели. Подается прямо в портал. Все затянуто сеткой, жилеточным клеем. Подготовлено под обкладку плиткой. Все будет облицовываться плиткой. Короб и камин.